Итак, здравствуйте. Всем привет! Сегодня начинается новый влог с поездки в Харьков. И сейчас на часах уже пол девятого. Нет, пол десятого. А собирались мы выехать в восемь. Поэтому сейчас мы выезжаем и где-то в полночь будем на границе. Всем снова здрасте! Мы сейчас на последней э, на последней заправке перед э, этой как э, той штукой, куда мы едем, перед границей. Вот, сейчас на часах пол-третьего. На всех по-разному влияет. Так как мы ели, мы на улице жутко, холодно, а я по модному в тапках и в шортах. Вот, короче, сейчас... Зайдем в эту, Вот сюда. И поедем дальше. В общем, мы позавтракали в Макдональдсе. И опять мы попали на ту фигню, короче, когда до 10. Не знаю, на ту фигню, короче. Да, короче, на, на завтраке вот. Когда не дают нормальное меню. Но мы один раз так уже в Киеве попали, пришлось ждать, когда будет 10. Вот, а сейчас мы... Пройдемся еще по городу садим машину и поедем уже в Рову. ой, тут душно надо да, о, у нас есть телевизор, кайф что, мы все в одном номере? ну да, что? вот так вот мы живем, ребята о, тут есть даже пульт от кондиционера здрасьте Даже не включай кондиционер, я запустил воздух, ну, На, включишь. Вот тут тапочки есть. Давай тапочки заберем. Итак. да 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 Вот там. Ну вот и не трогай. Ванная. Очень классно. Надеюсь, свет Да, А ну как бы тапки быстрее, Быстро в тапки. Я надеюсь, тут свет включается. О! Ой, смотрите, ой, мыло. Смотрите, о, мне нужна новая зубная щетка. О, о, жестко. И мыло, и шампунь. Мне, кстати, надо сейчас голову помыть. И мыло. Вот ой, что значит русские о, приехали. Не становись туда, Понагребаем, ой, понагребаем всего. О, Все, мне новая зубная щетка, причем фэшн. А шампунь, мам, шампунь, я голову сейчас помою. Чтобы не трогало это ничего, Понял? Сейчас посмотрим, какой И, у нас вид из окна. И нет, вот такой вот. Нет, я не Это мое, я положила, не трогай. Вот. Там рыбки плавают. Ну норм. Нам дверь закрыта. Классно. И спустя 4 часа мы наконец-то вышли, и сейчас сядем машину и наконец-то поедем в Харьков. И часов в 7 утра мы уже будем в Харькове. Ленка, привет! Ленка, привет! Привет, Ленка! Ленка, привет! Привет, Ленка! Всем привет! Наконец-то я приехал в Харьков. А, да. видео. Меня свой новый видеоблог. Всем привет! Дим, едим еду, вкусную еду. Ты посмотри на него! Посмотри на него. Посмотри на вот это. Вот на нее, гляньте! Как они вкусно едят еду. А Нам не it's to get this. Грамм. Лена меня больше всех любит. Ой, Можете, подержи, Можете разри... разделить мою очередь, потому что у меня уже горло все. Катя, я тебя люблю. Я очень О, сильно. Нормально. Я дома постираю, короче. Вот так вот, видите? В Словакии дома. Любит меня Катя. дала ему не свою ручку. А где твоя ручка? Хочешь? Новый трек? А В общем, понятно. носите лошадь с собой. Спасибо, Ира Краб, за то, что ты мне дала пластиковую в воскресенье а ты смеялась вот она поняла. я еще даже кушал ей порог сегодня она меня так спасла спасибо большое да. Да. Мы приехали в Борис, больша похаваем и поедем дальше в Ровно и заедем в тот же Аделе, и будем спать. Отель 4 на 4. Мы здесь уже были. Вот. И сейчас папа пошел на, как сказала мама, рецепшн. А там свадьба. Отлично, мы никак не поспим. Нет. Нет. Вот. Мы сейчас э, заходим, ну, пойдем поспим, а потом где-то в часа три ночи уже выезжаем на границу, на польскую и поедем через Польшу. Потом погуляем по Польше, а потом уже э, в Словакию поедем. Видите вот. вот этот номер? Е. Вот тут вот был ревизор. А этому отелю мне дали этот значок ревизора, потому что в сауне нету шапочки для сауны. Итак, заходим. До свидания все белое. Пометила. Пометила. Та-дам. Тапочки. Шампунчик. Мыльца. О, тут другое мыло. Зубные у меня же такая есть. О, боже, я наконец-то схожу в ванну. Унитазик. Чистый, ладно, полотенечко. Вот эта фигня, не знаю, как она называется. Господи, за 800 гривен не могли выровнять. Шкаф. Покатит. У тебя получился гордостный диван. И родительская комната. Вот. Всегда мечтала сделать вот так. Доброе утро. Сейчас 5 или 6 утра, и на улице холодно. И я не вынесла из номера одеяла. Это наше одеяло. В общем, сейчас поедем на границу. И будем вот это, того приезжать, короче, границу. Ой, я снимаю. вообще снимать на девочки полячки а? пошли. Да, на поляцком yeah. там